Перестань работать. Поработай на публику хотя бы. Греби. Это тебя Виктор на поджигатель. Ты мужик или не мужик? Изончик, привет. Да, кстати, вот Изонька, жалко, что тебя нету. Блин, вчера мы не снимали, ты была, а сегодня тебя нету, а мы снимаем. Да. Мне интересно, куда вы его тащите? Они там строятся прыгать. Ты слышала? Взяли! Обратно. Понесли. Вот я думаю, почему они туда бы отнесли бы туда. Мы все работаем, один танчим. Это самые большие лодки, да? Да, особенно Телик. Давай помни песню-то. Частушку. Алан, тебе все мало. Я не китосик. За ползякой. Ой, я в какой-то паутине. Андрюша, смотри, какой мощный. Гарри! Промахнулся. Все, куда пошел? Не беги ты туда. Нельзя, Андрюша, потому что меня останавливаешь. Так ты и так дома сжег. Ты тихо, ты что, на камеру что ли ловишь? Да. Палишь меня. Ты что, дурак? Слава! Да! Ты дурак? Конечно. Нет. Тебя сейчас прибьют. Ну что за прыгать? Никто не видел! Надо было с любимым прыгать-то. Где Матвейка? Где Матвейка? Слава хочет с любимым перепрыгнуть через костер, загадать желание. А, нет, с любимым перепрыгиваешь, там вроде бы типа, что это, навеки вечные, что такое. О, Не расстаньтесь никогда. Где твоя? Я пойду с тобой. Да, Я тебе очень нравлюсь. Я бы тоже пошла бы с собой. кто бы спрыгнуть из вас-то? Я один смелый, да? Я что, дебил, что ли? Ну, сейчас можно перепрыгнуть? Ты смелый дебил. А что здесь такого? Потому что понять. Да не... Подумаешь, говоришь, господи, ты что Да тебе? ну, Что, первый раз, что ли? Алинка, ты что, в первый раз, что ли, трусы горят? Подумаешь, коса сгорит. Олеги уже не привыкают трусы жечь. За столькими перепрыгала. Ты прикинь, ни одного не осталось. После того, как она прыгнула, я больше не видела. Мне кажется, Алинка одна выходила из огня. Перед огнем они были вдвоем за руки держались, а потом что-то не пошло не так. Пошло не так, да. Алинка просто, ты знаешь, такая, как Росомаха, ой, не Росомаха, такая, знаешь, что прежде ему запрыгивает, и перепрыгивает такая, а он остается, как погрязает в огне. Да, она такая, знаешь, бежит, это ногой по этой по спину, бам! По нему, по нему. По нему. Пах. Ты был хорошо слово. Да, мне нравится. Елочка! Андрей, ты практически с елочку. Вот если так, то ты Я будешь... высокий. Если вот так, ты вообще с елочку. Ой, упала, да. Нет, ты не выше. Ты почти с елочку. Не лезь ко мне, у тебя Матвей. Он Ладно. ревновать будет. Ревновать. Посмотрит, будет ревновать. Да, увидит, как все. А я не помню, я вас не снимала. Вроде. А может, снимала? Да, не успел снять. Ау. Заснять. Кого? Я снимала. Главное где? Надо Макса Главное, позвать. насколько? давай. Главное. Макса, иди Максим! иди к нам на пожар. На пожар. Через огонек. Лизоньки не хватает. Через... Папа купаться когда ходил? В луже, в огне. О. В луже. А, ну да, точно мою. Ой, Славина. Я вроде убить. Да, поэтому не сниму пальцы. Когда неблагодарная тварь трубку не берет, засними его. Тебе звонят. Не знаю. Нет, не знаю. Если бы не Вика, тебе вот так не... В смысле, ты выключил? Кто тебе звонил? Номер, если что, я запомнила. Смотрите, работники какие-то. Посмотри на это. Сейчас, погоди, смотри. Вообще смотри, что творится. Меня звал. Сейчас сельская сфера будет прыгать. Как ведьма. Блядь, вырежи. До свидания. Через костер будет прыгать. Красивый, да? Мы их продаем. Я знаю. Это кроссовочек.
Я вся вообще в зале. Я вообще лучше. Да, вон видно. Я лучше, ребят. Лучшие кроссовки в мире. Я лучше кроссовки. Даня, прыгай через костер. Ты что, с работы ходишь? Дань, ты что, от работы ходишь? Ой, Галина еще работает. Деньги кашу. Ой, убираем. Кашу. Убираем. Кашу. Мне вот сейчас рублей на карту закинуть. Фу, блин, я и то за 1000 работ. Я за 5, За ребят. одну бумажку. Что, серьезно? А. Работаете, я один тут. А мы за одну травинку 5000. Ты меня ты чё? Я-то думаю, Я дудку вытащу, у меня уже миллион. Да, дудку. Я так дудок, наверное, так 10 вытащу. Ну, тебе, наверное, где-то и 5 рублей заплатили. А? у него другие расценки, это что, не Вика? А, у нее копейки какие-то. Прикиньте, сейчас мы мостки сожгем. Не бойся. Даня, передай всем привет. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Если уважаете мой труд, короче, ставьте лайки. Жмите на кнопку. Давай. Нет, должны, Благотворительность. 1300 так должны. О, 300 пантиков убрал. ничего себе ты. Но все равно должны. Кто грабил? Каждый миллиметр. Ты что грабил? Грабил банк. Что грабил? Не греб. Непонятно, что он грабил реально. Вы видите, он нам помогает. Даня, иди прыгай. Погребунья. Да, я уже прыгаю через костер. Уехать. Да. Я что говорю, погнали на Сингу ехать. Поехали. На Сингу полетели. А я, знаешь, я уже сказал, что там это Ольга Ильина полетела. Ольга Ильина полетела. Где дырка находится? Вот где там. Потерял, где я живу. Не переживай, скоро все туда пойдем. Так что за нами Да, уплетешься, да и все. То есть тупо вряд ли. А вы что, в Талаго? Да. Андрей, ты нас снимаешь, какая камера. Не слишком вызывающий. Самый солнечный из нас. На него одного солнышко придет. У тебя такой, да? Длинный. А нам обязательно оставаться? Да. Ты должен досмотреть. Как горит. Да. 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 Блять. Зань, это видно очень? Видно. У меня от одной славки на руке уже не видно. А тут мы сказали. От одной ставки. Даня, Ау. ты мне хороший друг. Я? Нет. Не говори. Блин, ладно, Не говори я ничего. в магазин пойду. Тоже на магазин хочу. Я пошли в Я... магазин. А где Титаник? Ты говоришь, ты не на Титанике. Это мой последний День на Титанике. Вот и вся любовь. Снимаю бантики. Это мой последний день на Титанике. Выйду по... Да, поле с конем. Надо понял. Давайте, допивайте дальше. А, знаете, как это... Вот, как это называется? Забыл. Виктор? А, да. Выйдите в поле, там и орите. Пошли орать. Вика, прям эпично так. Я говорю, комиссар, черным черного. Слышь, я говорю, комиссар, черным черного, а нет, просто так сделала и пошло. Вот смотри, вот такую бы фотографию. Такую. Ага. И поле горячее. Ты знаешь, как это? Блин, как называется, типа, что так стояли-то на корабле? Титаник. А вот. Слава бери меня, да? Ребенка-то, блин, убьешь. Да и ладно, господи. Данечку бедную. Иди на вон на горке стоит. Бедный Даня. Ой. Давай еще. Все, я в суд на тебя подам. Не видно. Жалко, не видно. Я полетел. Пока. Слава, не только я так думаю. А давайте прыгать через огонь. Я прыгал. При вас, я думаю. А-та-та. Уберись. А-та-та, а-та-та. Шутка. А-та-та, ребята, вы что огонь-то разводите, а? О, ты видела, как Григорий здесь прыгнул? Юху! Ты что, все прыгала?
Не то, что Славик, ты лентюка. Только жрешь мороженое, стоишь и больше ничего делаешь. А Через кто- кассер еще А кто прыгаешь. тебе это столько купил? Славик, да, я тебе сока не покупал еще ни разу. Да. Ладно. О, работяга, работяга. Сударыня. Еще одна работяга. Андрей, почему же ты наш черный? Я сейчас... Есть, немножечко. Нам бы сфотографироваться? Вон там сильный транспорт. Вот у нас. Николай